Привет, дедушка. Мы решили покататься на огромной лодке. Вот папа гребет, вот мама сидит, а вот Сас доволен. Не очень доволен. Короче, вот мы тут уже плывем, и вон там вот берег. Вон там вот. Так. И мы плывем вон, ну, куда-то, ну, вот само озеро, вот лодка. Покажите, пожалуйста. Почему? Вон вода. Ну, пока.